Здравствуйте, мои дорогие. Еще одно стихотворение, и называется оно «Закон жизни». Не сердись на меня в этот вечер, на футболе с друзьями, увы. Ну а после, конечно же, встречу, да и вынос стерплю головы. Все стерплю от тебя, дорогая, даже завтра на шопинг пойдем. И поутру, с тоской вставая, наслаждаюсь вчерашним деньком. Так живем мы с тобою, родная, много лет не меняя посыл. Хоть ложась, хоть поутру вставая, знаю точно, к тебе не остыл. Обнимаю, как в юности грешной, расцелую, как в первую ночь. Ну а ты, как и прежде неспешно, прогоняла меня взглядом прочь. Хорошо мы живем, видит Боже, есть для жизни ковер и сервант, а сосед с ненасытной рожей мне завидует, словно сектант. Весь подъезд дышит жуткою болью, не понять им про нас ничего. Нам в дорогу кидается солью, за глаза нам хамят, ого-го. Так живем всем на зависть сегодня, да хотим до 100 лет дотянуть. Но на то только воля Господня нам укажет проторенный путь. За года ты любовь только краше, ты цветешь, да и сводишь с ума, сводишь все окружение наше. Впрочем, знаешь, ты это сама. Не завидуйте, милые други, не завидуйте жизни чужой. Что творится в родимой округе, пусть останется вечно со мной. Пусть кричат по ночам за стеною, пусть посуда летит из окон, но поверьте, так классно с женою, соблюдая, конечно, закон. Спасибо.